Привет, друзья! Сегодня Германия обсуждает одно из самых спорных решений последнего времени. Вопрос о возвращении сирийских граждан домой. Канцлер Фридрих Мерц заявил, что ситуация в Сирии изменилась, и теперь правительство готовит новые критерии для пребывания в Германии. Что стоит за этим решением? Реальная стабилизация или экономическое давление внутри Германии? А пока в Брюсселе новый отчет Европейской комиссии. Какие страны ближе всего к вступлению в ЕС? А для кого этот процесс может остановиться? Кроме того, Volkswagen готовит новый собственный чип для автомобилей с автопилотом. Это может изменить рынок технологий. И это еще не все. Химическая промышленность Германии теряет позиции. Европейский Союз ставит цель сократить выбросы на 90%, и эксперты уже спорят, реально ли это. Все самое важное в сегодняшнем выпуске за пару минут. Спасибо каждому, что поддерживаете канал подпиской и делитесь этим видео с друзьями. Итак, заявление миграционной службы в Германии: на конец декабря 2024 года проживает 975 100 граждан Сирии. Это около 1,2% населения страны. Большинство из них получает статус временной защиты или находятся в процедуре получения убежища. Федеральное правительство под руководством канцлера Фридриха Мерца заявило, что активная фаза конфликта в Сирии завершилась, и теперь обсуждается вопрос о возвращении граждан страны на родину. По словам властей, уровень одобрения новых заявлений на убежище для сирийцев с начала года, внимание, снизился с 86,1% до 0,5%, что отражает изменение подхода федерального правительства к политике предоставления защиты. Несмотря на это, условия в Сирии остаются непростыми. В столице Дамаске отмечается постепенная стабилизация, но в некоторых регионах инфраструктура еще не восстановлена, а уровень безопасности оценивается как переменный. Эти обстоятельства создают дополнительную нагрузку на немецкие власти, которым предстоит определить новые критерии пребывания для сирийцев, ускорить рассмотрение их дел и выработать совместные механизмы координации с сирийской стороной. Следующая новость одна из самых важных. Европейская комиссия опубликовала отчет о продвижении стран-кандидатов на вступление в Европейский Союз и подчеркнула, что для некоторых государств перспектива членства сейчас ближе, чем для других. В частности, отмечено, что Сербия все еще сталкивается с серьезным отставанием в обеспечении верховенства закона и свободы прессы, несмотря на длительный статус кандидата. Комиссия заявила, что Белград должен ускорить реформы, прежде чем может быть открыт устойчивый путь к вступлению. Относительно Грузии в отчете отмечено, что страна сохраняет статус кандидата только по названию, поскольку показатели демократических стандартов еще снизились. Речь идет о законодательных изменениях и преследовании гражданских организаций, которые усилили опасения Брюсселя относительно соблюдения прав человека. В то же время отчет отмечает положительные тенденции других кандидатов. Черногория и Албания получили похвалу за непрерывное продвижение, а Молдавия за ускорение реформ. Для этих стран комиссия допустила начало переговоров о вступлении уже к концу десятилетия при условии сохранения темпов преобразования. Ключевые требования Европейского Союза включают независимость судебной системы, борьбу с коррупцией, защиту свободы слова, а также выборочный контроль за обороной и внешней политикой. Страны-кандидаты должны укрепить институты и провести реформы для получения реальной перспективы членства, отметила комиссар по расширению Марта Кост. Но на этом сюрпризы дня не заканчиваются. Volkswagen начал разработку, внимание, собственного чипа для автомобилей системы автономного вождения в Китае. Новый процессор создается совместно с китайской компанией Horizon Robotics и дочерней фирмой Volkswagen Carizon. По плану концерна первые готовые чипы появятся через 3-5 лет. Генеральный директор Volkswagen Оливер Блюме подчеркнул, что контроль над технологией искусственного интеллекта становится ключевым для будущего автомобилей с автопилотом. Он отметил, что собственный чип позволит компании самостоятельно управлять важной технологией и укреплять позиции на рынке. Этот шаг связан с ростом китайских производителей электромобилей, которые усиливают свои технологические преимущества на рынке. Volkswagen рассчитывает, что новый чип поможет конкурировать с местными брендами и сохранить долю на крупнейшем автомобильном рынке мира. Чип будет обрабатывать информацию с камер и сенсоров автомобиля, обеспечивая высокую скорость вычислений.
Разработка ведется специально для китайского рынка, но детали о возможном использовании в других странах пока не раскрываются. Проект демонстрирует новую стратегию Volkswagen, больше локальных разработок и технологий, чтобы стать лидером в области современных автомобилей с интеллектуальными системами. И это только начало. В Германии химическая промышленность переживает один из самых серьезных спадов за последние десятилетия. Анализ показывает, за последние годы закрыто, внимание, около 200 заводов и около 40 тысяч рабочих мест остаются под риском сокращения по официальным данным. Эксперты отмечают, что причины крайне серьезные. Компании уменьшают объемы производства из-за повышения цен на энергию, трудностей с поставками сырья и конкуренции со странами с более низкими издержками. На заводе в городе Людвигсхафен группа БАС заявила, что вынуждена снизить инвестиции и перенести часть производства мощностей, внимания, за рубеж. Канцлер Германии Фридрих Мерц на встрече с представителями отрасли заявил о намерении сохранить промышленные рабочие места и предотвратить крупное сокращение. Однако текущая ситуация показывает, что меры пока не срабатывают. Каждое третье предприятие химической отрасли отмечает снижение оборота, а бюджетные стимулы и субсидии просто не успевают компенсировать рост затрат. Кроме того, ситуация осложняется. Сюжеты логистики, энергетики и конкуренции остаются неудовлетворительными. Многие компании рассматривают перенос производства в страны с более низкими издержками. В сложившейся ситуации для Германии это создает риск снижения числа рабочих мест, а также ослабления промышленной устойчивости и технологического потенциала страны. А дальше еще интереснее. Европейский суд утвердил амбициозную цель – это снизить выбросы парниковых газов, внимание, на целых 90% к 2040 году по сравнению с уровнем 1990 года. Такое решение поддерживают страны-члены, однако в тексте документа содержатся оговорки и гибкие механизмы, которые могут ослабить конечный результат. К примеру, допускается возможность учета международных схем компенсации выбросов. То есть часть цели может быть достигнута через приобретение углеродных кредитов за пределами Союза. Комиссар Европейского Союза по вопросам климата Вопке Хёстка подчеркнул, что это реалистичный подход, необходимый для сохранения политического согласия. Однако эксперты выражают серьезное обеспокоенство. Международный научный совет Европейского Союза по климату предупредил, что допустить зарубежные кредиты вместо реального сокращения выбросов значит ослабить эффект от цели и поставить под сомнение вообще лидерство Союза в борьбе с изменением климата. Теперь следующим ключевым шагом станет адаптация законодательной базы, включая рынки торговли выбросами и обновление промышленных стандартов. Это должно быть завершено до конца десятилетия, чтобы цель 2040 года стала реалистичной. Если информация оказалась полезной, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь видео. Спасибо за просмотр.